Допустим, вам повезло, и вы построили новый дом. И хотите, чтобы зимними вечерами там было уютно, тепло и хорошо. Я знаю, вам нужен камин. А как его сделать, узнаем прямо сейчас. Это Михаил. Михаил, здравствуй. Здравствуй. Я знаю, что ты с каминами практически на «ты». И вот скажи, для того, чтобы начать производство или строительство камина, я не знаю, как правильно это говорить, с чего нужно, собственно, делать первые шаги? Необходим сам камин. Вот на этом самом месте и будет находиться наш будущий камин. Разметка закончена, ну а теперь самое интересное. А как вот понять, скажем так, необходимый слой? Как мастерком захватится? Раствор укладывается вот сразу по всей вот этой нашей разметке? Или это можно как сделать зонами? Зонами можно делать. Вот я вижу, что сначала вот слой раствора, да, идет? Сначала слой раствора, потом кирпич. То есть на кирпич тоже нужно? Обязательно на боковую сторону, чтобы... А на ту не надо уже, как вот обои, обычно же клей и на стену, Нет. и на сами обои? На боковую сторону только наносится, чтобы кирпич с соседним кирпичом схватился вместе. А сколько вообще вот схватывается раствор, Миша? Раствор схватывается в течение суток. Да, ну, тяжелая работа, но тем не менее камин на месте. Я так подозреваю, что в принципе со всем остальным люди уже, наши телезрители, догадываются, как справиться. Нужно всего лишь навсего облицевать, во-первых. Во-вторых, наверное, что еще? По бокам как-то обложить, да? Да, по бокам обкладываются боковые стороны вплотную, задняя стенка с промежутком в 10 сантиметров, чтобы был приток воздуха. Как отвести дым от этого камина? Потому что вы видите, камин здесь, труба выходная здесь. Куда деваться дыму? Нам надо дышать свежим воздухом и одновременно с этим греться от этого камина. Дымоход из нержавеющей трубы ставится на камин, и от него уже потихоньку выводится на кровлю. Это называется отвод 90 градусов. А почему не делается, вот, допустим, сразу вот так вот раз и 90, а вот в 3, что называется, в 3 секции? Это для того, чтобы улучшить отток воздуха. Да, еще дополнительная труба с переходом на более меньший диаметр, для того, чтобы увеличить тягу. Давай попробуем это сделать. Вот так. Сегодня мы будем делать стойку, которая упорядочит как-то дрова рядом с нашим камином. Так, рисуем проект. Он должен у нас представлять две горизонтальных такие как бы пластины. Это будет верх, такую же сделаем низ. И соединим между собой их вертикальными стойкими брусами. Нам важно схематично обозначить, чтобы подобрать материал и определиться с размерами. Для вертикальных стоек возьмем брус, ну, допустим, 50 на 50. Верхушку предлагаю сделать из мебельного щита толщиной 18 мм. Он продается в любом магазине. Низ попроще немножко, вернее, потолще сделаем. Из мебельного щита толщиной 30 мм. Я предлагаю закруглить уголки. Берем баночку из-под кофе и вот таким образом скругляем углы, рисуем углы. Отмечаем на этих стойках. Ну, допустим, с этой стороны у нас будет основание 30 миллиметров. Здесь берем.
И здесь вверх берем 20 миллиметров. Ну, 18-20. Нам вот эти концы нужно сделать круглыми. Ну, миллиметров на 5-7 углубляемся просто в сам брус. Определим, на какой глубине будет идти фреза. Опускаем, ставим здесь упор и фиксируем. А вот теперь самое время применить сверло Форстнера. Все сажаем, все наклеим, все наклеим. Вот мы все собираем, все вместе. Оставьте под грузом конструкцию на ночь. С утра можно заняться ее обработкой. Вот в конце концов, что у нас получилось. Можно эту конструкцию украсить, разукрасить, придать ей эстетический вид.